Здравствуйте, друзья! Как тепло и уютно посидеть у горящего камина холодными зимними вечерами. Но когда дрова прогорят, остается много золы, и ее нужно убрать. Как это сделать, смотрите видео. Когда ваши дрова в камине прогорят, прежде чем чистить камин и выгребать золу, дождитесь, пока он полностью остынет. Идеально, если у вас есть специальный набор для камина. Из него вам потребуется лопатка и щетка. А также поставьте рядом мешок для мусора, чтобы складывать туда золу из камина. Возьмите щетку и стряхните золу с решетки для дров, а после этого решетку вытащите из камина. Затем возьмите лопатку и загребайте золу и складывайте ее в мешок для мусора. Постарайтесь сделать это аккуратно, чтобы зола не разлеталась. Или разлеталась, ну, как можно меньше, чтобы облегчить себе работу. Затем с помощью щетки тщательно выметите остатки золы из всех углов вашего камина. А остаток сметите на лопатку. После того, как вы выгребли золу и вымели ее из камина, поставьте решетку на место. А золу, которая упала на край камина, удалите влажным бумажным полотенцем. Так же, как следует, возможно, это придется делать несколько раз, уберите золу на предбаннике камина. Кстати, это можно сделать и пылесосом. А вот наш камин после уборки золы. Готов к следующему разу делать ваш дом теплее.